хотела делать видео, но вот это вот кактус. Я должна его попробовать. Сейчас будем пробовать. Себе в лепешку ложу. Тут у креветочки. Вот это вот сыр какой-то. И я очень голодна. показываю. Я буду есть вот это. Вот это вот оно. И две миски. Я не знаю, зачем это. Надо ложка есть. Вот это вот такие. А, это этот, девочки. Это соус для вот это вот полить. Так, девочки, вот так вот оно выглядит у меня. это кактус. Так заворачиваю. И... Вообще находила я вам видео снимать. Вы меня задолбали с этими комментариями. Ну просто, что кактус. Это же кактус. Сейчас. Надо отдельно шо. Очень прикольно. Я не знаю, на что не похоже. Я не могу сказать. Блин, как огурцы. Как перед болгарский. О, как перед болгарский. Ну, другая дружечка. Опа, чуть, чуть маслянистая. Там даже такие нити тянутся. Она кисленькая, оно маринованное. Короче, вот так все. Мексиканский ресторан так понимаю, они его замариновали, а потом просто на гриле поджарили. так вот, да. Ну что, вторую наложила. Там внизу еще фарш был. называется. Я... Я ничего не пила еще. Там она есть, коктейльчик? А, коктейль с этим. Покажу коктейль. Какие фрукты там? как называется. Забыла, как фрукт называется. Но ну, оно такое, вид. Экзотический такой очень вкусный вкус. И банка большая, да? Поля, нужно. Евна есть. в есть. Не знаю, с собой забирать, что не забирать. Судим балакаем, что наш ресторан мексиканский для нашего дома намного дешевле, вкуснее и дружелюбнее. Почему дружелюбнее? Потому что тут, чтобы взять алкогольный напиток, у меня спросили ну, удостоверение личности. У меня нету его. Она пошла, позвала кость менеджера, Я пришел такой, извините, это у вас нету лайсен? водительских прав. Ну, в Америке паспорт не вернулся. Водительские права. Это удостоверение личности. Ну, да, у меня нет. Ну, пос... Типа она посмотрела мой возраст, оценила меня. Ну хорошо, мы вам принесем. Что за что, да? Ну ладно, это такое. Еще хочу сказать, что у этого ресторана рейтинг 4,7. То есть высокий рейтинг. Это я туда потянула. А у того, що в воді нашого дому рейтинг 4,3. І менше відзивів, і він намного лучше. Помните, я колись знімала? Та недавно где-то місяць назад. А ви мені писали, що на стінах українських. Ні, це індійський. Ну, Коротше, хто бачив. индийский ресторан, ой, этот да. мексиканский ресторан, я себе заказывала фахитос, там где на тарелке мясо шкварчит. И что только что девочки, это девушки принесли за соседним столиком, тоже такой же фахитос у нас заказала. Вообще не так выглядит аппетитно, как мой, что я заказывала дешевле в том нашем ресторане. А, к чему я это веду? Что отзывы не всегда, ну, не всегда, видите, работают. Высокий рейтинг по отзывам не всегда работает хотя это забитый ресторан, с хорошим рейтингом 4,7. 7 такие себе. Ну, и пошел шо кактус попробовала. А так, лучше бы мы пошли, поехали тут, что возле нашего, ну, от него возле нашего дома, ну, в два раза ближе, чем цей. Ну, такое. Я достала коктейльчика своего. Ну, Он не это нормально? Он говорит, нормально. Вождую, вождую. Так, сюда ходи. Можешь и его не Типа, что хочешь, дорогой? нормальная посидела, <реклама> выпила, <Все. реклама> Нужно их отодумать. Вот так называется заведение. Ну, такая собака.